Вот часть вторая, костерок и луна с ним. Возможно, память закончилась. Ну, сейчас перенесу все файлы видео на другую карточку и будем снимать дальше, если она закончится. Но теперь луна явно яркая, и камин такой слабо жаркий, то есть он сильно жаркий, но не яркий, а луна очень яркая, прям прожектор. При такой луне можно ходить без фонариков. Я когда-то шел, где-то 80% фонарик использовал только в очень темных местах. А так я шел, помню, при полной луне сюда без фонарика почти вот по реке, летом когда-то. И встретил тут, о чудо, так иду так снизу, по дороге змею увидел, на дороге надо было взять ее, она была переехавшая. И тут встретил своих знакомых туристов Люду и Юру. Они сидят тут голодные, голодают, у них еда уже закончилась, и змея бы